слава Господу, что мы на этом месте. Да. Я хотел бы такой темой поделиться, как ответственность да, наша. И как бы мы в жизни сталкиваемся да, перед большой ответственностью да, как за наших детей, родных, близких. Да и вообще, как туда ситуация нас окружает. Да. И как э, Анатолий говорил сегодня, да, что нам быть как источники, да? Но ну, источники живой воды, да? А есть источники, которые какие? Ну, они замуленные, загрязненные, к примеру, Синее озеро. Все, почти умерло, да? Но вы не поверите, наверное, может, своим глазам, если придете летом и увидите, там полки его будет, наверное, понимаете, лето? Почему? Потому что она почищена, она наполнена чистой водой, туда будет приятно приходить. Там будет все благоустроено, понимаете, и люди будут сами тянуться. Эта информация разойдется очень быстро, и вы увидите, как тут будет много, много людей, потому что источник. Потому что, возможно, кто-то молился, знаете, вот, и прошу, чтобы его очистили, я даже знаю, кто. И слава Господу, да? И также я захочу зачитать деяния 20 глава с 24 стихла. Но жизнь моя не имеет для меня никакой цены, только бы мне закончить дело и служение, принятое мною от Господа Иисуса, принести людям благую весть о великой благодати Божьей. И я знаю теперь, что они один из вас, среди кого... Я провозглашаю Царство Божие, не увидит меня больше. Поэтому я объявляю вам сегодня, что не буду в ответе, если кто из вас не будет спасен. То есть апостол Павел делал все возможное, он доносил, проповедовал, показывал своим личным примером в да, своей что надо уверовать, принять Иисуса Христа и следовать до конца своей жизни за Ним, да. И он сказал, что я, я не буду виновен, да, если вы, то есть образно говоря, не поверите или отойдете в право, так как я донес вам слово это. Ибо, не колебаясь, проповедовал вам в волю Божию, ничего не скрывая. То есть иногда мы ну, бывает, знаете, думаем там, кому-то сказать, не сказать, а как подумают, да, а как посмотрят на нас, а получится ли донести, а может быть мы наоборот разозлим этого человека, да. Или какую-то сделаем ну, хуже еще. Но тут вот видите, вот ибо не колебаясь, проповеду, И ничего не скрывая, понимаете? То есть, а Иисусу то, что было ему открыто, он все доносил, понимаете? Так же само мы, когда воспитываем детей, да, свои, мы хотим им, ну, ничего хорошего мы не хотим от них сказать, мы доносим, да. И как бы мы их порой не учим чему-то, да, а они такое выдают, что глаза на лоб вылазят, да. Но откуда она берется, этот мул, откуда он берется, да, и замуливается, откуда он берется. Ну, потому что сатана ходит, как рыкающий лев, да, и смотрит, кого полотина. И слава Господу, что по молитвам нашими церкви, понимаете, вот. и согласно Слову Божьему, что и нам нужно идти проповедовать, идти и идти, идти искать, понимаете, не колебаясь, то есть, а получится, не получится. И слава Господу, в этом году получили разрешение, от министерства, от главных учреждений проповедовать в школу на официальном уровне. И сейчас дали вот в двух районах Киева 80 школ. И кто туда пойдет? 80 школ, тысячных. Это только в двух районах Киева, понимаете? И слава Господу за милость его. И найдутся те, я верю, которые пойдут, и уже собирается команда, понимаете? И некоторые не колебаясь, вчера мы на конференции были, не колебаясь, сразу подвязали за это дело. И это дело будет проходить в первой половине дня, когда в рабочее время, да. И слава Богу, братья и сестры знают, что они будут доносить, и потом они не будут в ответе, понимаете, за другое спасение. Но если не будут доносить, ага. то получается на нас тогда, если мы не будем доносить, на нас ложится ответственность. Почему мы не сказали своим близким, Почему мне сказали своим друзьям, да, Слово Божие? Почему мне сказали своим сотрудникам? Да. Ну, Господь также нам обещает еще и награду после этого, да? Как сеятель вышел, сеять, да? Ну, и так же само не просто сеять, да, а если нечего сеять, да? Но Бог каждому дал из нас таланту, да? Мы знаем, кому один, кому пять, кому десять, а кому сто, понимаете? Да. Но даже и стоп бывает те, которые не полностью используют эти таланты. Понимаете, как нужно по назначению. И слава Господу! Я бы хотел еще зачитать местописание 2 Коринфянам. Глава 9 с 8 стиха. И Бог может осыпать вас дарами всякими, так что всегда будет у вас все, что нужно вам. И даже более чем достаточно для всяких Добрых дел. Как сказано в Писании, раздает он дары по собственной воле, подает бедным, щедрость его неприходящая. Он всегда дает, он всегда наполняет. Ну как источник может наполниться, да, если у него нету входа, да? Ну, как бы источник, он вход и выход, правильно? Ну то есть, где откуда начинается источник и куда он впадает, да? Но если он по дороге, мы по дороге он засыпан, да или замулен, вот как озеро, и тогда нету источника, и люди не видят этого света, да, не видят этой любви, не не слышат этого слова Божия, которое может привести их к спасению. И тот, кто посылает зерно сеятелю и хлеб людям для еды, пошлет и вам семена и приумножит их и увеличит жатву, принесенную щедростью вашей. И вы станете всем богаты, чтобы проявлять щедрость по всякому случаю. И многие возблагодарят Бога за дары, полученные от нас. Ибо то, что вы исполните это святое служение, не только обеспечит нужды людей Божьих, но и переполнит часу благодарности Богу. И благодаря тому доказательству, которое принесет это ваше служение, люди Божьи восхвалят Господа за ваше послушание, при, проистекающее от вашей преданности, благовестие об Иисусе Христе, и за вашу щедрость, с которой вы делитесь своим достоянием с ними и со всеми другими. Но мы не богаты, да? Можем быть, да? То есть в материальном плане. Но Господь нам дает богатство духовное, которое мы можем также делиться да, с окружающим. И Он нам говорит, что мы будем за это иметь, да? Что Господь нас также благословит. И получится уже не озеро, а Получится река, которая будет наполнять также вот, людей, которые в этом нуждаются. И также и само мы будем живы. Мы поменяемся что духовно, что физически, потому что у нас появится на лице радость, и мы поймем, что дух будем чувствовать, что Дух всегда с нами. Знаете? А когда Дух Божий на человеке, Он не может этого скрыть. Потому что на лице на Его всегда радость, понимаете? Он всегда доволен, он всегда, знаете, желает помочь кому-то. Оно видно, человеку только спросишь, он да, я, да, я, ну, могу, чем. А иногда некоторые братья и сестры, я вижу, что сами настолько предполагают, что сами спрашивают, чем бы тебе помочь. Знаете? Потому что много есть, которые стесняются и не хотят этому придать. То я бы хотел, бы, чтобы мы как эти источник, да, который есть, он же ж был же и на озере, как мы видим, да, там же ж есть вода, да? хотя ее не было, она, она высохла полностью, казалось, что нет. Ну, кто-то поработал над ним, да, кто-то его привел в порядок, да, почистил эти источники и пошел. И так же самое в нашей жизни, надо нам, если у нас есть какие-то препятствия или заграждения и какие-то сомнения, то нам надо почистить от этого мула, от откинуть его и понимать, что нам прежде всего, чтобы на нас не было ответственности. Правильно? Мы должны максимально больше, кого мы знаем, донести Слово Божье. И тогда эта ответственность уже с нас сойдет на того человека, который захочет послушать, а захочет не послушать. Это его уже будет ответственность. И пусть нас Господь благословит, чтобы мы были источником живой воды, а Господь нам за это воздаст за те трудности, возможно, молитвы. Кто может не сеять, может молиться, молиться, да? Кто не может жертвовать своим временем, да, ну, может быть пожертвовать финансами. Потому что, как рассказали, что наша Украина из всей Европы сама больше распространяет Евангелие. А эти Евангелия, ну, кто-то покупает и кто-то тоже жертвует. Понимаете? А мы какую-то малую долю с этого покрываем. Но я верю, что Господь умножит еще работников, умножит, умножит тех, кто будет жертвой, да, и умножит тех, кто еще не покаялся и наполнит циклам. И пусть Господь нас благословит в этом деле, чтобы мы понимали всегда. Даже если мы физически не можем что-то помочь, да, но есть возможность помочь материально. Вот. Давайте так всякий труд пред Богом, то есть благословен, да, и, и он ценен. Главное, чтобы мы всегда смотрели на нуждающихся, да, смотрели, если чем мы можем помочь, и тогда Бог нас воздаст. За все ему слава и хвала. Аминь. И давайте помолимся за Украину, чтобы Бог благословил ее, чтобы прекратилась эта война, и это хвала и страдания души людских.